Всем привет, ребята! У меня посылочка из Венгрии. У меня тут сладости. Смотрим. Так, тут, Опс. тут у меня конфетки. Вот такие вот. Вот фирмы Куб. Ну, я уже не удержался тут разные вкусы и в этой фирме, в этой фирме еще есть куасаны куасаны они продают очень тоже вкусный я пробовал вот такая вафелька у меня еще где-то там одна тоже ой тут уже фирма боки Бо этого филька из э, этим кокосом тоже очень вкусная -то, вот еще такая вафелька болотон болотон плюс 20 процентов тоже вкусная ну, я так думаю не вкусная вкусная я уже пробовал точно забыл вот, это, вот такая вот, вот две одинаковые такие вот вафельки вот такие вот с черным шоколадом с черным шоколадом и вот боки тоже фирма она очень вкусные шоколадки разные эти вот производят вот еще боки боки тут вот э, кокос и какая-то там смесь кокос и шоколад тоже очень вкусная шоколадка. Она хрустит на зубах. Тоже очень вкусная. Очень-очень. Я уже пробовала. Вот. Еще такая вот. Это от Milky Way. Уже <laughs> как трубочка такая. Тут а еще нету в Украине. Вот такая вот. Я уже не удержался и попробовал. Очень вкусная. Советую. И вот такие вот конфетки. Вот, негру со вкусом э, винограда. Я уже не, не удержался и попробовал. Это две упаковочки. Две упаковочки. Очень вкусные. Вот, балатон. Как я и говорил, у меня две их. Вот такая вот. Вот такие вот конфетки. Майл, майлна. Они с, клу... с малинкой. Тоже не удержался и попробовал их. Они вкусные очень. Они очень тоже вкусные. Вот такое вот, такое вот печенька с кокосом. Вот. И у меня похоже, есть. Тоже я тут заказывал вот с шоколадом. Тоже я надеюсь. И тут у меня еще есть вот такие же кон... у меня есть еще такие же конфетки как и как и эти просто это уже мята и прохола про, как это прохлода ну что-то типа такое еще есть вот такая вот шоколад, который боки с лесным орешком и шоколадом там пудинга внутри. И, и еще одна, еще одно такое вот тоже вкусное. Я не удержался и попробовал вот ой. дупло, тоже вкусное. Вот. Я уже как я говорю, он не удержался и попробовал. Очень-очень вкусную советую. Там внутри крем брюле. И это все. Спасибо за просмотр. Ставим лайки. И подписываемся на канал. Всем пока. Вот что.